этот день организаторы постарались учесть интересы всех возрастных категорий жителей и гостей курорта. Для молодого поколения открыл свои двери фестиваль «Молодежный квартал». По традиции он расположился в сквере имени Гудовича. Молодежь удивляла своих гостей новым обликом. В зоне отдыха все желающие могли почитать книги, удобно устроиться в мягком кресле или пляжном шезлонге и даже укрыться пледом. Всех анапчан с удовольствием поздравляю с Днем города. 8 лет уже сюда системно ездю, и каждый год все больше и больше восхищаюсь городом. Всей той организации, особенно праздничных организаций, развитием, инфраструктура меняется в лучшую сторону. Так что, кроме благодарности к этому городу, я ничего не имею. И хочу, чтобы даже мой город, подмосковный, как бы перенял вот те приемы и методы работы с детьми, с другими, просто с людьми, и взял на вооружение. Анапский сельскохозяйственный техникум установил лабораторию по химическому анализу виноматериала. Для тех, кого привлекает военная тематика, ребята из Центра патриотического воспитания молодежи «Ратмир» подготовили развлекательный тир «Пострелять из пистолета и автомата». Анапский индустриальный техникум показал, как за несколько минут можно собрать и разобрать автомат Калашникова. Всех, кто хотел проверить себя на силу и ловкость, присоединились к международной акции «Дню подтягивания». Еще раз прикоснуться к своему героическому прошлому предложил молодежный центр «Ратмир», отметив на развернутом полотнище карты победы, место боев с участием своих родственников. Карта разделена на несколько решающих событий Великой Отечественной войны. Битва за Кавказ, Курская битва, Белорусская операция. Глава Анапы Юрий Поляков тоже сделал отметку на карте победы. Его дед Михаил Иванович Булгаков был участником Белорусской военной операции в 1944 году. Здесь у нас такая интересная экспозиция. Вот сегодня самая популярная — это карта «Битва за Кавказ». Вот, давайте. И интерес экспозиции в том, что люди пишут такие стикерки и наклеивают, где их родственник либо закончил победу, либо где погиб. А для самых маленьких посетителей молодежного квартала работали специалисты по аквагриму и веселый акватир. Также были организованы конкурсы. Мне понравилось больше всего лабиринт, потому что там больше всего объединяет. Там интересно, все сложно. Мне тоже лабиринт понравился. В школе у нас вообще идет очень большая патриотическая работа. Борется за звание носить имя Михаила Степановича Жолоба. Есть поисковый клуб имени братьев Лариковых и военно-патриотический клуб имени Виктора Шишкина. Огромная работа была организована по поводу вот этого квеста. Очень много интересного, разнообразного. Дети проявили творческие свои способности. Они на сплочение занимались всякими мероприятиями. Настолько их сплотили. Взаимовыручка видна была, лидеры. Также в сквере работала ярмарка ремесленников, более 70 человек, талантливые мастера из Анапы, Туапсе, Крымска, Славянска, на Кубани, Краснодара, а также Брянска, Вологды, Иваново, Керчи представили свои работы. Они были выполнены в совершенно разных стилях и направлениях. Сколько труда, терпения, фантазии требуется от мастера, чтобы создать свое произведение, отметил глава курорта Юрий Поляков и дал поручение создать для анапских умельцев площадку, где они круглый год смогут представлять свои работы. Ощущение праздника у нас есть, потому что День города совпал с праздником 75-летия освобождения города-курорта Анапы, поэтому подход был к двойному празднику. Естественно, и двойное удовольствие получат все, кто приедет сюда. Что нами было сделано? В общем-то, к этому празднику и к дню открытия города мы открыли сквер боевой славы в Субсехе. Мы открыли сквер военной техники на Симферопольском шоссе. Сейчас, во время обхода города, мы посмотрели, как управление молодежи, как весь город, чистый город, управление молодежи подготовилось со своими мероприятиями. Конечно, очень приятно чувствуется у людей праздничное настроение. Многие подходят, благодарят за те мероприятия, которые сегодня у нас еще будут.
Я люблю Анапу, люблю анапчан и максимально постараюсь все сделать для того, чтобы все вопросы, которые у нас есть по школам, сейчас мы в этом году планируем начать 2 школы, это на 400 мест на территории 6-й школы, 1500 мест Бударин будет строить на территории Агаргипи, то есть это один вариант. Садики, у нас строится садик в Суко, у нас строится садик Анакрымская, на выходе садик Алазурный на Анапском шоссе, мы начинаем строительство садика в хуторе Воскресенском. То есть все пожелания граждан и вся та вот проблема, которая у нас есть с детьми, мы постараемся максимально ускориться и сделать все для того, чтобы людям было комфортно в нашем городе не только отдыхать, но и жить. Олеся Давыдова, Виталий Кущ, 39 канал.